Так, одноклубням снимаю. Видео полезное. ВК-2 Рест СРТ. Звук, который был такой глухой стук при проезде острых таких полицейских лежачих ямочек, когда вот так вот раскачиваешься, такой глухой. Когда все думали там то амортизаторы, то еще что-то, то стойки стабилизатора, то втулки и так далее, и никто ничего вроде никогда там не находил. Я не знаю, может это видео будет баяном, вот, но, короче, стук идет вот рулевой вал, который входит в салон, вот он рулевой идет, входит в салон. Вот эта черная пластиковая, точнее резиновая штучка, вот эта круглая, вот она, как спицы у нее типа, да, идут, похожая на колесо. Вот она туда-сюда ерзает там во всех направлениях, оттуда идет стук. Отдельно вал брали, туда-сюда ерзали, там влево-вправо, вот она типа ходит. И в руль вот эти те же самые прям ощущения, что после лежачих отдаются. Вот это вот они и есть. Может баян, может нет. Но, короче, надо туда копать. Еще пока не ремонтировали, не разбирали, не снимали, не уплотняли, не меняли. Может, кто знает, что делать. Может, кому-то помог. Всем привет.